за, что за, за выбухи там? Как ты меня пробил, что его, Владимире? Да ладно, не стесняйся, я и так чуть. Что там за вы, выбухи? Я никому не скажу, только мне скажи. А вряд ли ну, так говорит. Шандраха и там по полной прорад. Где? В Владимире? Ага. В Владимире ничего не ну, было. Ну, в Владимирской области я имею в виду. Да вроде тоже ничего не было. И тоже ничего, боже мой. Ничего где даже был? не слышно, да. где было? А ну, все-таки, э, забей, выбухи во Владимирскую область. Ну, Выпухи? Да. Угу. Или Гриф. вот это, как его? Грифы, это сейчас, сейчас. Ага. О, в Коврове сегодня были. Боже мой, были, да? Сейчас, секунду. Подожди. А сейчас идут или нет? О, Киржач. Подожди-ка, Это еще Мощный взрыв. Боже мой. Что это такое? Так, так, окна выбило. А где пострадавшие? Нет, у вас пострадавших нет. А как так? Ну, так бывает, я ж не знаю, это вам беднее. что то не попали, да? А, да, что-то не попали. А мы-то что-то попадаем, да. по-моему. Ну так что за выбухи-то? Вас, кстати, я Нет, скажу: у вас даже самолеты не разбиваются, у вас только жестко приземляют. А где жестко, а где пострадавшие? Черт его знает, это ж нету пострадавших. Они все выживают. Все выживают? Да. Понятно. Голова, ноги, но все-таки выживают. А, а подожди, а если по украинским новостям посмотреть, хоть кто-то будет вообще? Кто будет? Ну, а кто-то там умер, типа по украинским новостям. Ну, да ты можешь посмотреть, даже есть такое, что когда ракета от вас прилетает, даже ты можешь посмотреть практически в прямом эфире. Через 15-20 минут уже идет съемка. К нам типа съемка да. или, или у вас? Смотри, еще раз. Я тебе объясню, чтобы тебе было понятно. Это без это, думаю, ты можешь понять. Когда при, прилетает ракета в Сумы, к примеру, в Запорожье если сегодня, да, в Одессу, когда прилетает ракета, сразу через 15 минут после прилета, 15-10 минут, сразу ведутся съемки даже в прямом эфире. А у вас, когда падают взрывы, у вас съемки почему-то не ведутся. Да чего? Всем, потому что Даже не вроде... матерись, и шаг ты потный. Как бы, ты вот видишь, ты, что, что ты можешь не а, не одними не членами, не одними не членами, членами, ты же говоришь не русским не языком, не богатым, великим, и тем временем ты облизываешь его своим русским великим языком, половые, мужские и женские органы. Давай, мне противно, пошел ты. Не будем говорить, не Ты еще живой, да? Живой, ты, откуда? Ростов-на-Дону, откуда? А, а я Украина, Ивано-Франковская область. Mm -hmm. Хотел бы вас спросить, что вы думаете о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Ну, события вынужденные, получается. Вынужденные. А вынужденные с чьей стороны? Mm? Ну, но что? вы сказали вынуждены. Это что вы имеете в виду, что Украина ну, должна защищаться или нет? От кого? От братского народа? Нет, от нацистов. От нацистов? А 2 сентября парад проводят в Киеве через Бандеры. Вы имеете в виду Здесь... факельные шествия? Да. А в Российской Федерации происходит пакетные шествия или нет? В честь Бандеры? Пускай не в честь Бандеры. Добре, Я вас э, послу, учу. Ну, учу, я, я то кажучи. Бандера – это герой Украины? Герой. А что он сделал? для того, чтобы Украина В, стала... Он то самое сделал, что Салават Юлаев робив. Он боролся за свою державу. Нет, не, Салават Юлаев, это было гораздо позже. По... Не, зробил? это раньше было. А, а какая разница? Да нет разницы, меня вопрос. Ну, я ж тебе говорю, что зробив Бандера, у меня вопрос. Ну, я же тебе, даю питание, отвечаю. Он боролся что за... Что зробив Бандера для Украины? Я же тебе, ответил. Что Що зробив Бандера для рідної України? Він боровся. Щоб її зробили героєм. Я тобі питаюся, стараюсь. Він боровся як із німцем, з Гітлером, так і з Сталіном. За свобідну Україну. А як він, як він боровся з Гітлером? ну. Обично, він, він при Гітлері об'явив про самостійну Україну, а Гітлер його посадив. Отакій, отакий. Отак. Ні. Він, значить, з Гітлером не робив це. Не робив, ні? – Ні. – Ти уверен? На сто процентов. А якщо ти помиляєшся, заспіваєш петухом три рази, чи ні. А я не помиляюсь. Ні, ну якщо ти помиляєш, ж раді спора, Заспіваєш? – Я три? не помиляюсь. Я а тебе... якщо ви помиляєтесь, ви по, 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 е... поспіваю без всяких питань. Добре. – Добре. Скажи: от, наприклад, якщо, якщо Степан Андрійович Бандерас співпрацював з Гітлером, да. Так. Тоді є тобі питання, де Бандера знаходився з липня місяця 41-го кінець 44-го року? А він якоби знаходився у в'язниці і він куштував їжу. Я тебе питаюся, де він писав? Ні-ні-ні. Я... <свісна> так <свісна> це історичний факт. Він що? там знаходився якоби. залізниця, А він куштував? А що почекатись, що таке согаличина? Так ти СС... ж про Бандеру чи про Галичину? Та і про Бандеру, а, про, Бандеру. про Галичину. Це так все питаю, теж, п -п -п -дай, питаюсь тобі відповідь. Де Бандера знаходився? Ти сказав у тюрмі. Я тобі скажу не в тюрмі, а в концлагері. Такой. И он не на грамм не похудел. А его братья были в концлагере. Что с братьями? Ой, братья Ой, ой, ой были. Дурачок ну, старый. Тип переключился. <рекрасивые> Россия, Хантемансийск, вы откуда? Я Украина, Ивана Франковская, его. Хотел... Как ваше <рекрасивые> было, как здоровье? <рекрасивые> да ничего, бегаю по утрам, <рекрасивые> по 30. По 20 километров. По 30-20 на... километров? Да, месяц на каждое утро. Ничего себе. Жена заставляет. 30. 30 километров вы пробегаете каждое утро? Бывает 20. Бывает 30. Жена заставляет. Куда делись? 30 километров каждое утро. Ну что? 15 в одну, 15 во вторую. Что это? Бежите, бегу. Вы, вы, вы вообще крутой человек. Да, мы ездили каждый утро. Вы крутой чувак. Да. А хотел бы вас спросить, что вы думаете о событиях между Украиной и Россией? Да уже все, ничего не думаю. Уже ничего. Я думаю, как, блядь, 30 километров. Да, только можешь, Я и ты, под... ты пот, ты не материться. Я с тобой не матерился. А то ты как бы рожа красная, а маты только половые. Все, все, прошу прощения. Так что вы думаете о событиях? Все хорошо. Все хорошо. Что хорошо? Я... да, ну, в принципе, Я... да. Как вы думаете, твоих соотечественных, если уже как бы у тютью на уркутю пошли 943 тысячи, это хорошо, правильно? Да нет, это у вас неправильно информация. Но ты сам сказал, что это хорошо. Ваших твоих соотечественных. Не, ну а, как бы ребята погибают за А воду. за что они погибали, ребята? Вот. Хотел... Попалили Россия. Крым теперь наш. А вот, вот. хорошо, подожди. А вот э, Крым. Вот Крым, когда присоединился еще в 2014 году, ты почувствовал, что тебе легче стало дышать? Да, я теперь езжу в Крым вообще. А раньше сел. не ездил? Нет, раньше там, не матерись, я с тобой не без мату. А я, я, же уже не матерюсь. Я беспонтовый, это не мат. Ну, простите, всякие плохие были. Но а -а -а. я ж тебя коца... То, то, что ты коца, я ж не говорю, что ты коца. Ну, я же не говорю, что а ты хотя бы. Я, вот... говорю... я говорю, про других людей. Я про вас вообще ничего не говорю. Хорошо, помню. давай я тебе скажу. Вот ты объясняешь, как вы. Что такое хохол? кахол? Ага. Хохол. Ну, это хохол, как вы, человек. Ну откуда оно пошло? Посмотри, ты говоришь на меня хохол, я на тебя каца. Я на вас вообще ничего не говорю. Вы ну, меня на Украину, чемпион есть... по бегу. Вы пенсионер, ну хорошо. бегаете по кто, километров. такое? кто такие хохлы? А, подождите, давайте вернемся к бегу. А вы можете подтвердить свой бег? А утром придешь, посмотрим. Не, так вот, вот такой вот выход, я, который, я... Б, по 30 километров бегает. Ты зачем материться и шаг ты пот... Я тебя спросил, что знаешь ли ты обозначение хохол? Шановні, поїхав по повній програмі, дебіл, і то конкретний, даже він її думки, наві стіл нього. І так він переключився.